О, друг незнакомых с китайцев, сын Шутхаданы, Нагарджуна Асанга, 17 пандитов, Дипанкара Шри, превосходный Цанкапа, и преемственная линия отцов сыновей, приумножьте благое добро, полностью усмирившее опасность времени, в оберегаемый снопами света пяти цветов чакре, обладательница безмерных реализаций высшей мудрости, чинта-чакра, обрати все в добродетель. Молюсь об упрочении лотоса под стопами почтенного еще Ладоя, который, побуждаемый кармической связью и глубинным благопожеланием, в Кали-югу во время упадка в стране хоров монголов творит величайшие подвиги во всеобщее благоучение. Пусть безошибочностью пратитья самутпады и силы истины, чистейшие дхарматы, беспрепятственно и легко воплотятся. Все пожелания, как было задумано,